кто когда родился, и, следовательно, этому выстроиться. Хорошо? А мы потом будем проверять. Таким образом, вы будете просто называть свою дату рождения. Хорошо? Ну так, можно. Как угодно, только без слов. Ну, все, можно начинать. Так, Елена, вожу в курс дела. Мы выстраиваемся все в определенном порядке по дням рождения, начиная от января, кончая декабрем. Окей, сообщаем свою дату без слов. Вспоминаем, когда мы родились. И без слов. Все без слов. Молча. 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 По возрастающей. Школа судоперевода. Что? И число узнать. Число месяц. Только год не надо. Ну, конечно, Ну, должно для того, чтобы выстроиться. Как думаю, у нас Не знаю, выстроить число раньше или позже. Вдруг здесь декабрь, там апрель, а там какой-нибудь май. Месяц. Уже дата, ладно. Хорошо. Все, готово. А теперь, внимание, правильный ответ. Начинаем с Виктории и до Светланы. Пожалуйста, ваш. Январь 15. Январь 29. Февраль 20. Март 30. Июнь 9. 3 августа. 19 ноября. 12 декабря. Супер. Можно поаплодировать. И теперь мы, вот так, как мы выстроились, мы и присаживаемся на наши места. Вот, посмотрите, смотрите.